Насчет выступления? Добрый вечер, дорогие друзья. Я очень рад, что попал в это мероприятие. Я знаком с Тоской Ивановной давно. Был у нее несколько раз дома. Ощущение, знаете, какое-то вот одиночество. Она жила одна, и я по долгу учебы, будучи практикантом, проходя практику в социальном центре, должен быть провести анкетирование и с ней разговаривал несколько раз, общался. Конечно, этот человек уникальный. Она много чего испытала в своей жизни, начиная с военных лет. И так она по жизни постоянно была активна, всем интересовалась. И я много чего от нее узнал, будучи с ней в общении. Конечно, она мне подарила несколько сборников. И вы знаете, мне некоторые стихи очень даже пришлись по душе, что называется, зацепило. Кстати, она много писала о дождях, о снегах. И я тоже первый раз, когда к ней пошел, я в дождливую погоду, весь промокший, искал долго ее квартиру, ее дом. Так вышло, что совпадение дождя, о снегах, и я весь промокший пришел ей домой. Как я томилась! Милый мой дождичек, милый мой, милый, вновь ты звучишь, и мы можем дружить. Как тосковала я, как я томилась, думала, мне до тебя не дожить. Только зимой дождей не бывает. Здесь с ноября и до мая зима. Это полгода, а жизнь убывает. И хоть зима хороша и сама, я от дождей без ума. Видите как? Еще хочу прочитать, можно? Он исцеляет. Вмиг телевизор выключаю, едва заслышу, дождь шумит. Я в дождичке души не чаю. Он как любовь меня манит. Любуюсь им и наслаждаюсь. Он так певуч и так речист, и в высоте небес, рождаясь, так нежен, искренен и чист. Он грустным может быть и гневным, в нем все оттенки наших чувств. Он исцеляет душу нервным. Я от всего дождем лечусь. Видите, как она написала? Нужно еще последнее. Я, конечно, много чего отметил, потому что много интересных стихов. И вот те, которые последний стих, дождик. Дождик, последний стих. По асфальту и по крышам барабанит дождик идет, а листва его, услышав, шепчет дождику, поет. Молодеет, хорошеет и купается в дожде, а он брызжет ей на шею и, крутя, храпит везде. Мать-земля стонала глухо, задышала широко. Было душно, было сухо,
А теперь легко, легко все растущие дети, внуки, правнуки, семья, и нужнее всего на свете дождь, отец, поспи, земля. Соком налились плоды, напились живой воды. Спасибо за внимание.